Короче, вот этот хрен, который поимел мою жену. Как вы можете догадаться, после него мой прибор как карандаш в стакане. Да, но дорогой, важен же не размер, а умелое использование. Да херня, это все уж мне поверьте, я знаю. Да, ребята, вы молодцы, сонасли его. Не мог за это быть кто-то другой, кто помогал себе коленом. Эй, Барт, а ну-ка вдохнови нас. Да-да, твою жену циклоп нагнул, а Барт совсем здесь не при чем. Ты отомсти ему, да-да-да-да. Странная песня. Нет, все правильно, эта песня разбудит себе злость за победы. А, да, по-моему, я чувствую злость. И еще немного посрать захотелось. А ты тоже срать захотела, Ландер? Ну, да. Да, я... От такой песни как тут не захотеть, по-большому? Вы мне льстите, всегда пожалуйста. А ты, Нытикус? Да, с первых нот и срать, и плевать. Мне ваши слова греют на сердце. Что же, впереди битва, не уверен, что получится, но попробуем не обосраться. Сначала нужно отомстить циклопу за твою честь. А ты, Барт? Ты... Помогай нам своими песенками. Это все циклоп, отомстите ему. Да, как ты и говорил. Ну что ж тогда, к битве! К битве! Изас, изас, и два, три, четыре. Не бойтесь, ребята! Ну давай, получай. Внимание, заклинание, хуяк! Защиты песня, достыхи вас не защищатовая песня, да. Защиты песня, бетонные сады теперь у вас, а теперь вы непобедимы. Барт, спой песню лечения! Да, сейчас! Песня про лечение. Добрый доктор Айболит, приходи к нему, летица и волчица, и летица. Странно, Барт, моя жена эти же песни во сне напевает. А? А скажи-ка, Барт, дружище, а сегодня утром, а что ты делал у нашего дома? Я не думаю об этом, лучше еще одна песня. Солнечный круг не... Ой, ебаный... Слава богу, принесло вроде. Ой, пи***ц. Как? Не переживай, Ландер. Я защищу тебя своей новой песней! Позюзя песню защиты, теперь ты защищен! Я тебя защищен? Наверное, да. Не было возможности протестировать эту новую песню. Но может быть, что сработало. Ну тогда я спокоен! Ой, не сработало! Главное не встать, Нефикус! Эта песня точно поможет, чувак! Ну же, Барт, пой свою песню, Барт! Я песню пою, свою песню пою. Поможет ли в душе, не знаю, но ее пою. Барт, на помощь! Если бы ребенка продал, балалайку купил. Барт, помоги мне! День начинался... Так холосо, ну зачем ты вернулся раньше с рыбалки? Если б я знал, что ты кто бы не знал, песню защиты я пою, сам защиты себя грызу. Не хочу я убежать, не хочу яблочки жевать. Ну пожалуйста, не убивай меня, пожалуйста, не надо, ну хочешь, я тебя за... Похож на автобус, который нужно болтать, но это вообще другая игра. Вы слышали его, мужики? Пропустить!